Хочу пригласить всех открыть Библию, Первое Царство, 17 глава, 48-49, прочитаем стихи. Давайте прочитаем. «Когда филистимлянин поднялся и стал подходить и приближаться навстречу Давиду, Давид поспешно побежал к строю навстречу филистимлянину. И опустил Давид руку свою в сумку, и взял оттуда камень, и бросил из пращи, и поразил филистимлянина в лоб, так что камень вонзился в лоб его, и он упал лицом на землю». Аминь. Irmãos, esse texto que nós lemos, ele é um texto que ele traz alguns ensinos para nós. И этот текст, который мы прочитали, дает нам некоторые наставления. O primeiro detalhe que eu quero passar para os irmãos é que é bastante conhecida a passagem de Davi quando ele enfrenta Golias. И вообще вот это место, где Давид побеждает Голиафа, очень известно многим. Mas nós queremos hoje comparar mais uma vez o reinado de Saul com o reinado de Davi, mas de uma forma bem rápida, bem resumida. Но говоря сегодня об этом тексте, мы хотели бы сказать в сравнении с царством Саула и царством Давида, очень быстро сказать. Enfatizando a revelação do Senhor, que é o mais importante. И акцентируя на откровении Господа, которое самое важное здесь. E depois nós vamos entender por que nós lemos esses versículos falando de quando Davi derrota Golias. И в конце мы поймем с вами, почему мы вначале прочитали этот текст о победе над Голиафом. Os irmãos de Samarcã, vejo que também tem alguns irmãos de Kiev, os irmãos certamente estão nessa obra porque amam o Senhor Jesus, amam o Espírito Santo. И братья и сестры, которые с нами здесь, они в работе Господа, потому что любят Господа, потому что любят Его работу. Nessa obra que nós estamos, o Senhor nos ensinou um mistério. И в этой работе, в которой мы находимся, Господь научил нас одной тайне. E o mistério se chama revelação. И эта тайна называется откровение. A obra do Espírito Santo, na obra nós alcançamos a revelação de um projeto de salvação. И в работе Божьей мы достигаем откровения о проекте спасения. E o projeto de salvação do Senhor só pode ser entendido na sua totalidade por revelação. И сам проект спасения может быть понят в полноте только через откровение. Saul simboliza a razão. Davi simboliza a revelação. Саул, он символизирует разум, а Давид символизирует откровение. Saul foi o primeiro rei, a razão. Davi foi o segundo rei, revelação. Саул был первым царем, разум, а Давид был вторым царем, откровение. Saul foi um rei que ele foi separado por Deus, e isso está correto dizer assim, mas o povo se agradou daquilo porque ele era alto, forte e de boa aparência. Саул был определен Господом, как бы отделен для царства, но он выглядел таким образом, что он привлекал народ в своей внешностью, потому что он был высоким там, и так далее. Davi era humilde, pequeno, de estatura, também tinha boa aparência, mas ele não chamava atenção como Saul. Ele era pequeno, ele era o menor da sua casa. Давид также имел приятную внешность, но он был наименьшим из своего дома и был невысокого роста, и поэтому он не привлекал внимания на себя так, как Саул. Então, a razão, aparência, revelação, essência. То есть разум — это внешность, а откровение — это суть или внутренность, да? O servo do Senhor que obedece à revelação, ele não vive de aparência, ele tem uma experiência real com Deus, assim como Davi teve. Слуга, который служит Господу, он не просто имеет внешность, да, не только просто внешнее проявление, но он имеет откровение, отношение с Господом, как Давид имел. Saul desobedeceu ao Senhor. 2 vezes o Senhor orientou ele algo, e ele, como rei, desobedeceu ao Senhor. И Саул был непослушен Господу, он дважды не послушался, когда Господь давал ему руководство.
Davi, mesmo na sua limitação, foi obediente ao Senhor. Но Давид, несмотря на свои ограничения, был послушен Господу. Então percebemos, irmãos, que há uma comparação aqui entre o obediente, entre o desobediente e o obediente. Итак, вы видите, здесь сравнение есть между послушным и непослушным, Entre a razão e a revelação, между разумом и откровением, entre aquele que vive de aparência e aquele que tem realmente uma experiência com Deus. между тем, кто имеет просто внешность, внешнее представление или привлекательность, и тем, кто имеет переживание, откровение. O que eu vou falar aqui não tem a ver com placa, denominação. Сейчас я то, что говорю, ничего не имеет общего с какой-то вот вывеской деноминации или названия церкви. Mas veja só, a nossa igreja, ela não é uma igreja grande de grandes templos espalhados pelo mundo. И наша церковь — это не церковь, в которой есть очень много больших, огромных таких храмов или зданий, которые по всему миру находятся. E nós temos acompanhado a experiência dos irmãos aí de Samarcand, inclusive de buscar um local para o culto definitivo para vocês. Ну вот, например, даже сейчас вместе с братьями из Самарканда, сестрами молимся, чтобы Господь дал им собрание, место, где собираться, здание. Só que nós temos essência, Почему? Потому что у нас есть суть, внутренность. temos a revelação do Senhor. У нас есть откровение от Господа. Assim como Davi, nós vencemos os gigantes usando os recursos da graça. И так же, как Давид победил великана, мы также побеждаем, используя ресурсы благодати. E foi o texto que nós lemos. Davi pegou uma pedra do ribeiro, colocou numa funda e atirou e venceu o campeão do exército dos filisteus. И это то, что мы прочитали с вами. Давид взял камень, бросил его из пращи и победил самого главного чемпиона, можно сказать, из всего войска филистимлян. A nossa experiência, amados, é com a oração. И наш опыт — это опыт с молитвой. A nossa experiência é com o clamor pelo sangue de Jesus. Это наш опыт с вопрошением извините, не с вопрошением, а с взыванием о крови Иисуса. A nossa experiência é com a consulta à palavra. Да, сейчас наш опыт — это вопрошение в Слове Господа. A nossa experiência é com o louvor revelado. Также опыт наш с открытой хвалой. A nossa experiência é com a palavra revelada. С открытым словом наш опыт. Então, a experiência de Davi é uma pedra no ribeiro, ou seja, é um meio de graça. A gente vence os nossos gigantes todos os dias. И то есть вот этот камень из ручья — это и есть средство благодати, которым мы побеждаем каждый день великана. As vitórias que nós obtemos é de joelhos. И те победы, которые мы получаем, они получаются на коленях. Nós não precisamos, por exemplo, de outras doutrinas. Nós temos a nossa própria experiência de fé e de doutrina que o Senhor nos ensinou. И то есть нам не нужно какой-то другие доктрины, потому что у нас есть опыт с откровениями и с теми доктринами и с верой, которую Бог нам дал и открыл. E Davi, a palavra diz que nessa comparação, né, entre os reinados, e logo após Davi assumiu o reinado, a casa de Davi ia prevalecendo. Дальше мы читаем в тексте с вами в сравнении Саула и Давида, когда Давид стал царем, его царство, оно усиливалось, а Саула, оно ослабевало. Eu quero fazer mais algumas comparações. И здесь я еще хочу несколько сравнений сказать. Saul ficou com medo de Golias, Davi matou Golias. Саул, он боялся Голиафа, а Давид, он победил, поразил Голиафа. Muitas vezes a religião não enfrenta Golias. Очень часто религия, она не идет, чтобы сражаться с Голиафом. Porque só se vence Golias com as armas espirituais. Потому что победить Голиафа можно только духовными оружиями. Quando Davi foi lutar contra Golias, Saul queria colocar ele uma armadura pesada. Когда Давид хотел идти против Голиафа, ему Саул дал свое вот это вооружение.
mas Davi ele não conseguiu usar aquilo porque a experiência dele era do pastoreio, né? De vencer as batalhas usando os recursos do pastor. Но Давид не принял это, потому что его опыт был побед в пасторстве, да, когда он пас овец, он получал вот этот опыт побед. A filosofia e a teologia são grandes armaduras pesadas. Философия, теология– это очень такое тяжелое вооружение. Mas o que vence o gigante, acertando na testa a razão, é a revelação, é o recurso da graça, é o poder de Deus. Но то, что побеждает великана прямо в лоб, то есть побеждает вот этот разум, это откровение, это ресурс благодати, который Господь дает. Eu já vou partir para o encerramento dessa palavra. И я уже заканчиваю это слово. Quero dizer para os irmãos que existe um detalhe aqui que o Senhor mostrou quando nós orávamos pelos irmãos de Samarcanda. И хочу сказать, что есть еще одна деталь, которую Господь показал, когда мы молились за Самарканд. O Senhor mostrava que os irmãos recebiam uma água boa, água que vinha da eternidade e chegava na casa dos irmãos. Было показано в видении, что братья и сестры получили очень хорошую воду, которая приходила из вечности и приходила к ним в дома. Essa água é o Espírito, também é a palavra. Это última palavra, pastor, por favor. É o Espírito Santo e também a palavra de Deus. Эта вода представляет Духа Святого и также Божье Слово. Mas o Senhor mostrava que alguns irmãos ficavam com saudades de uma água de um poço. Но также были показаны братья и сестры, которые имели как бы такое переживание, да, или сожаление о воде, которая была в колодце. Recebiam boa água em casa, só precisava abrir a torneira. No dom, era uma água que vinha do céu. Несмотря на то, что у них в доме прямо вода была проведена из неба, нужно было просто кран открыть. Mas alguns preferiam uma água turva, uma água de um poço parado. Но некоторые предпочли этой воде брать и идти воду из колодца, который где-то находился там. É que Deus está mostrando nesse dom espiritual. И что Господь хочет показать через этот дар? Água do poço, palavra na letra, razão. То есть вот эта вода из колодца, это слово в букве, это разум. Água da fonte da eternidade, palavra viva, palavra revelada, revelação. А вот эта вода из вечности, это живое слово, это откровение. Louvado seja o nome do Senhor. Да будет прославлено имя Господне. Eu quero já ir para o encerramento para dizer mais um detalhe sobre Saul e Davi. И еще одну деталь в завершении хочу сказать о Давиде и Сауле. Só fazer uma pergunta. Pablo, ele não vai conseguir colocar não, né? Можно поставить тот слайд, брат? Ok. Então, vejam só. Saul começou... Opa, tá aí. Não. Não. O slide... Eu mandei contato do irmão para mandar a ele no WhatsApp. Então deixa. Então vejam só. Saul iniciou o seu reinado obedecendo. То есть Саул начал свое служение, царство, он был послушен в начале Господу. Vieram as provas, ele desobedeceu e saiu do projeto de Deus. Но пришли испытания, и он начал быть непослушным, и он вышел из проекта Господа для него. E ao final desse caminho, ele encontrou a morte eterna. И в конце этого пути он пришел к вечной смерти. Inclusive, ele foi morto em uma batalha. В том числе он умер именно в сражении с филистимлянами. Então, entendemos pela palavra que Saul perdeu a sua bênção, a sua salvação. И мы понимаем через слово, что он потерял свое благословение, свое спасение. Davi, ele foi ungido por Samuel. Давид был помазан Самуилом.
Ele foi provado e permaneceu fiel ao Senhor. Он был испытан, но остался верен Господу. Durante seu reinado, ele consultava o Senhor e pedia a direção do Senhor. И в tечение царствования своего он вопрошал Господа и просил руководства от Господа. Ele cometeu alguns erros, mas cometeu um erro especial, mas pediu perdão ao Senhor, se arrependeu e Deus o perdoou. Он совершил определенные ошибки и грехи, но он просил прощения, и Господь дал ему прощение. Ele continuou servindo ao Senhor até o final dos seus dias. И он продолжил служить Господу до конца дней своих. Ele continuou na revelação até o final dos seus dias. Он продолжил быть в откровении до конца дней своих. E ele alcançou a salvação eterna. И он достиг вечного спасения. Para nós, Samarcã, Kiev, os irmãos que aqui estão, permaneçam fiéis como Davi. Для нас, для братьев из Самарканда, из Киева, мы должны пребывать верными, как Давид. Ensinem a doutrina da obra para os vossos filhos. Учите доктрине о работе ваших детей. É uma doutrina vencedora. Это доктрина побеждающая. A obra do Senhor nós comparamos com a obra de Davi. И работу Господа мы сравниваем с работой Давида. Davi não perdeu uma só batalha. Давид не потерпел поражения ни в одной битве. A obra do Espírito Santo não perde batalhas. И работа Духа Святого, она не проигрывает в сражениях. Eu não estou falando que a obra do Espírito Santo é a igreja que está maranata. Não estou falando isso de forma alguma. И я не говорю ни в коем случае, что работа Божия это равно церковь Маранафа. Mas eu estou dizendo que existe um povo que, assim como Davi foi fiel a Deus, nós também somos fiéis ao Senhor em tudo. Но я хочу сказать, что есть народ Божий, который, как и Давид, верен Господу во всем. E buscamos fazer a vontade do Senhor, mesmo que isso fira a nossa própria vontade, a nossa razão. И мы ищем и продолжаем искать руководство Господа, исполнить Его волю, несмотря на то, что наш разум может говорить другое что-то. Alguém pode pensar, mas eu quero fazer isso. E o Senhor diz, faça tal coisa, ao contrário. E se você obedece, você continua no projeto da salvação. Кто-то может сказать, давайте вот это сделаем, а Господь говорит, нет, надо вот это делать. И если мы послушны, то мы продолжаем находиться в проекте спасения. A obra de Davi é uma obra. Davi, ele foi um general, mas ele foi um pastor, ele foi um instrumentista, ele foi um profeta. Давид, работа Давида. Давид, он был как генералом войск, начальником, да, но также он был и музыкантом, он также был и пастором овец. A obra do Espírito Santo também é assim. Ela é forte, governo do Espírito, mas é uma obra sensível, onde Deus visita os corações, abençoa as ovelhas. Работа Господа, Духа Святого, она тоже сильная, но также она и такая, как чувствительная, она достигает сердец, она касается овец Господних. Nessa obra não há grandes destaques, grandes homens. Nós somos apenas servos de Deus. И в этой работе нету людей, которые выделяются, какие-то великие слуги, но все мы слуги Божьи просто. E a bênção do Espírito é ser assim, está escondido no corpo, dentro da comunhão, onde a evidência, o destaque está no próprio Senhor Jesus. Но благословение это когда мы с вами, как слуги Господа, сокрыты в теле Христовом, и весь акцент, все выделение, оно находится на Господе Иисусе. Он выделяется в теле. Se você ouvir essa palavra, veio o seu pensamento, mas não é bem assim, é porque a sua razão está forte. Если ты слушаешь это слово, говоришь, ну, наверное, это не совсем верно, это означает, что твой разум очень сильный в тебе. Mas se eu ouvir essa palavra, o senhor e a senhora falaram assim, não, é isso mesmo, é porque a sua sensibilidade, a sua vida espiritual, a vida na revelação está prevalecendo. Но если ты слушаешь это слово, говоришь, да, Господь, подтверждаешь это внутри себя, понимаешь, значит, откровение в твоей жизни, оно выше, оно превалирует над разумом. Por último, agora, encerrando. И завершая, uma palavra-chave nisso tudo.
Ключевое слово во всем сегодняшнем послании. Obediência Это послушание. aos homens, Людям, a uma denominação, деноминации, obediência ao Senhor. послушание Господу. E o Senhor fala no meio da igreja fiel. И Господь говорит среди верной церкви. Amém, queridos? Аминь, дорогие. Да, сейчас пастор Рикардо передаст откровение, у него было. Amém. Durante a mensagem, o Senhor revelou que duas senhoras que estão aqui presentes no culto, elas de um tempo para cá estão se sentindo desprezadas. Господь открыл, что есть две сестры, да, уже взрослые сестры в этом собрании, вот, и они себя какое-то время ощущают как бы брошенными, да, или как бы оставленными. E elas se sentiam desprezadas até mesmo por familiares próximos. И даже они чувствуют, что как бы даже их родственники, они как бы их оставили, да. Por estarem servindo ao Senhor na obra do Espírito. И причина в том, что они работают, они трудятся в работе Господа, служат Господу. Mas é interessante que eu também via que esses mesmos familiares que as desprezavam, Но интересно, что я видел в видении, что те же самые родственники, которые их презирали, как бы оставляли их, esses familiares também vinham até essas senhoras para pedir ajuda. при этом они приходили к этим сестрам и просили помощи. E as senhoras estavam prontas para orarem e para ajudar no espírito esses familiares. Foi a И, revelação. и sестры были готовы к тому, чтобы молиться за этих людей и помогать им в духе Господнем. Amém, И irmãos. Muitas vezes é assim mesmo, né? очень часто так происходит. Vamos por momentos assim, onde as pessoas não enxergam o poder de Deus e também o valor da obra do Senhor na vida de um servo, no caso dessas servas do Senhor. Когда люди со стороны, они не poнимают ценности и силы Божьей не видят в жизни сестер, братьев, которые имеют это. Mas Deus ele vai honrar essas irmãs. Но Бог, Он почтит этих сестер. Eu me lembrei até de uma experiência que eu tive com o pastor Gideuti. Я даже вспомнил один случай, который у меня был с пастором Жидалти. Eu vivia naquela época um momento de uma grande prova. И у меня был момент очень больших испытаний в то время. E eu estava conversando com ele. И я разговаривал об этом с пастором Жидалти. Ele falou assim: é isso mesmo, às vezes passamos por humilhações, situações difíceis, ele me aconselhando. И он меня как бы давал советы и говорил, да, действительно, мы проходим периодически такие ситуации, где смиряемся, где проходим трудности. Mas ele falou assim: mas o Senhor vai nos honrar. Но при этом он сказал, но Господь почтит нас. O Senhor vai honrar essas irmãs. И Господь почтит этих сестер. Só não se desviem do projeto de Deus. Permaneçam firmes no Senhor. Только не уклоняйтесь от проекта Божьего, оставайтесь верными в этом проекте Господу. E o Senhor já tem dado essa experiência de familiares dependerem, e essa situação vai continuar ainda mais, de dependerem delas para algo. И Господь показывает уже это, что эти родственники, они будут нуждаться в сестрах, да, и это будет увеличиваться дальше. Eu tenho também que contar com os irmãos uma experiência que eu carrego comigo. И я также хотел бы передать еще одно свидетельство, которое также со мной произошло. Eu não me preocupo com o que as pessoas acham. Я не переживаю о том, что люди думают обо мне. Eu me preocupo com aquilo que Deus está falando. Я переживаю о том, что Бог говорит мне. Essas irmãs, fiquem tranquilas. И, дорогие сестры, будьте спокойны. Amém? Ficam tranquilos, и Deus vai honrar vocês. да, и Господь почтит вас. Amém. Amém. Аминь. Я вспомнил еще одно свидетельство, очень быстро поделюсь.
Eu conheci um jovem que ele conheceu o Senhor, conheceu a obra do Senhor e se batizou nas águas. Я вспомнил одного молодого человека, который познал работу Господа и был крещен в воде. No dia do batismo dele, ele ligou para a família dele. И в день, когда, depois do batismo, ele ligou. Ele ligou, né, pelo telefone. Мгм. И после того, как он крестился, он позвонил семье своей по телефону. Aí ele falou muito feliz: olha, me batizei, foi uma grande experiência. И такой радостный рассказывает, вот я крестился, это было такое благословение для меня. E esse jovem me falou que o pai falou assim: você, para mim, é uma decepção. И отец в итоге ему отвечает, ты для меня уже как не сын. Falou assim: tudo que eu tenho, você não vai ter nada. Все, что у меня есть, ты этого ничего не получишь. E aquele jovem ficou muito triste. Quem recebe uma notícia dessa é muito ruim, né? И, конечно же, молодой человек очень опечалился, получив такое слово от отца. Mas o tempo passou. Но время проходило. E aquele jovem continuou servindo o Senhor. Этот молодой человек продолжал служить Господу, Se casou na obra do Senhor. создал семью в работе Господа. Uma família de servos de Deus. И это была семья слуг Господних. Aí foi levantado diácono, Потом он стал диаконом, foi ungido, потом уже пастором на испытательном сроке. alcançou o ministério como um И, todo, и потом ordenado. уже стал полностью уже пастором, поставлен пастором no служение. E o testemunho dele foi o seguinte, que aquela família que o desprezou começou a ficar dependente da oração que ele fazia. И то, что он свидетельствовал, что спустя время семья, которая его отвергла, она стала зависима от его молитв, нуждалась в его молитвах. Aí, quando estava tudo difícil, ligavam para ele, ora por nós, ele prontamente orava pelas pessoas, pelos И когда familiares, что-то происходило такое трудно, тяжело, они ему звонили, говорят, молись за нас, пожалуйста, молись. И он, конечно же, был готов и молился за них. toda a família. И молился за свою семью. E hoje, aquele jovem que ele era desprezado, ele é valorizado pela família porque ele se manteve fiel ao Senhor. И сегодня этот молодой человек, который был когда-то отвергнут, сегодня он очень ценный в глазах семьи, потому что он оставался верным Господу до конца. Se mantenham fiel nesse propósito. Você fez esse propósito? Eu quero servir o Senhor sendo dirigido pelo Espírito Santo. Você fez esse propósito? Então persevere nesse propósito. И он сделал вот эту цель себе, что я буду служить Господу верно, служить живому Господу до конца. И он продолжал быть верным этой цели, оставался верным Господу. Vamos orar ao Senhor. И мы сейчас тоже помолимся Господу. Só um comentário? Pode encerrar, por favor? Sim, um comentário também, pastor Nairo. E- Realmente, da mesma forma que Saul desprezou Davi quando viu Davi avançando sobre ele, И так же, как Саул, он как бы презрел Давида, да, nós, да, мгм. nós não estamos enganados. Мы не должны обманываться. O mundo despreza a igreja em Samarcã, em Kiev e no Brasil também. Мир, он отвергает церковь и в Самарканде, и в Киеве, в Бразилии здесь также. Mas nós estamos confiados no Senhor para nos dar toda a vitória. Но мы доверяем Господу, который дает нам всякую победу. Amém. Podemos Amém. encerrar, pastor Zafar? Можем тогда завершать, да, пастор Зафар, молиться? Да, пожалуйста. Sim, por favor. Te adoramos, Senhor, pela operação do Teu Espírito Santo nesse culto. Amém. Поклоняемся Тебе, Господь, за это действие Духа Святого в этом собрании. Adoramos o Senhor pela obra de Davi que o Senhor tem realizado em nossos corações. Aleluia. Поклоняемся Тебе за ту работу Давида, которую Ты совершаешь в наших сердцах. Pela vida dos irmãos em Kiev, em Samarcã.
Благодарим за жизни братьев и сестер в Киеве и в Самарканде. Pelas igrejas estabelecidas diante de tantas oposições. Церкви, которые там находятся и установлены, несмотря на такое противостояние. Pela vitória gloriosa que o Senhor tem dado às igrejas. Благодарим за ту победу славную, которую ты даешь церквям. Senhor, aceita o nosso culto, a nossa adoração. Прими, Господь, наше служение и наше поклонение Тебе. Continua conosco, Senhor. И продолжай быть с нами, Господь. E em teu nome dizemos que o amor de Deus, a graça do Senhor Jesus Cristo И во имя Твое мы говорим, что любовь Бога и благодать Иисуса Христа e a direção, a consolação do Espírito Santo de Deus repouse sobre nós, agora e para sempre. Amém. и управление и утешение Духа Святого да пребудет среди нас сейчас и во веки. Аминь.